Пап, я хочу стать футболистом. С настоящими стейками из мяса индейки Инди Лайт вы всегда остаетесь на лайте. А знаешь, любишь — делай. Главное, ешь давай. Инди Лайт. Делай, что любишь. Друзья, здравствуйте. Мы редко делаем выпуски, что называется, по теме «Письмо позвало в дорогу», то есть на основе текущих событий. Был у нас в прошлом году выпуск про Трампа и Гренландию. Посмотрите, если вы его не видели. Очень популярный выпуск в прошлом году был. И сегодня у нас опять история, косвенно связанная с Трампом. В начале января президент Венесуэлы Мадуро был похищен американскими спецслужбами в результате спецоперации, привезен в Соединенные Штаты Америки. Там, значит, он получил обвинение в торговле наркотиками и хранении пулеметов. И, собственно говоря, сейчас будет суд, и Мадуро ждет, скорее всего, какой-то длинный срок. И дальше начались дискуссии. Но это же ломает мировой вообще порядок. Ну как же, Мадуро, конечно, диктатор, говорят одни. Но он все равно президент суверенной страны. Нельзя же вот так его похищать. А есть диктатор, то, может, и можно. Но вообще это же все нарушает всю мировую коммуникацию. Все, система сломалась. И вот я когда читаю эти дискуссии, такое впечатление, что это люди с другой планеты, как будто бы это впервые разве произошло. Соединенные Штаты Америки действуют так совершенно не в первый раз. Есть удивительная история, которая произошла практически в те же даты. В начале января, но 1990 года. И эта история связана с Панамой, Панамским каналом и спецоперацией, только не вот спецоперация, когда спецподразделение высадилось, а прям с общевойсковой операцией в Панаме, которая происходила в 1989 в декабре она началась, и в январе 90-го она закончилась. В результате этой спецоперации был арестован человек, можно сказать, да, панамский диктатор, человек, который управлял Панамой, Мануэль Нориега. Об этом я сегодня вам и расскажу. Ну, собственно говоря, с Венесуэлой нам все объяснили. Нужна нефть, поэтому нужна смена режима. А что было с Панамой? Давайте посмотрим на карту, где Панама находится. Вот где находится Панама. В одном из самых узких мест перешейка, который разделяет Тихий океан и Атлантический океан. Это значит, что место совершенно стратегическое. Ну, вы смотрели выпуски наверняка про конкистадоров, про завоевание Мексики, про завоевание Латинской Америки. Вот история начинается в 1513 году. Конкистадор Васко Нуньес де Бальбоа первым из европейцев пересекает Панамский перешеек и открывает Тихий океан. И дальше перешеек этот становится главным сухопутным маршрутом, по которому испанцы таскают золото, чтобы отгружать его, соответственно, на корабли и отправлять его дальше в Испанию. То есть золото из Перу грузится на корабль и дальше, значит, плывет либо через Кубу, либо напрямую в Испанию. То есть совершенно стратегическое место. Никакого канала еще нет, потому что люди не умеют такие сооружения строить. 1850 год, 19 век, за 5 лет американцы строят Панамскую железную дорогу, тоже которая пересекает этот перешеек и приносит совершенно фантастические прибыли. Тогда же обнаруживается первая проблема. Условия труда там чудовищные. Вокруг болота, комары и малярия, от которой люди просто пачками мрут. Но вы же понимаете, капитал, когда видит 350% прибыли. Ну, какие там люди, которые дохнут от малярии? Ну, дохнут и дохнут, еще людей новых нарожают, завезут новых людей нам. И история вокруг Панамского перешейка умы капиталистов не оставляет. Дальше приходят французы. Французский дипломат, которого зовут Фердинанд де Лесепс. Он участвовал в построении Суэцкого канала, и здесь он заходит и говорит: будем строить Панамский канал. Создается акционерное общество. Во Франции, в Европе люди начинают вкладывать огромные деньги. И начинается это грандиозное строительство. Акции компаний взлетают, как когда-то в наши с вами дни взлетала Тесла. Просто взлет ракеты. И дальше как строить канал? Ну, давайте строить как Суэцкий. Копать на уровне моря. Но рельеф Панамы учтен не был. Малярийные все эти болота учтены не были. И работы превращаются в ад. По разным оценкам погибает при строительстве канала до 22 тысяч человек.
В 1889 году компания французская обанкротилась. Настоящий биржевой кризис, банкротство, вкладчики потеряли свои деньги, стройку заморозили. Начинается 20 век. Мысль о том, что дорога, вот этот канал из Тихого в Атлантический океан нужен позарез для кораблей, для гражданских лайнеров, а особенно для грузовых лайнеров, а в первую очередь, конечно, даже не для грузовых, а для кораблей, которые будут перевозить военные грузы. В общем, нужен этот канал. Заходят американцы. Надо сказать, что Панамы тогда никакой нет. Панама является территорией Колумбии. Посмотрите, вот как они расположены на карте еще раз. Это территория государства, которое называется Колумбия. Американцы начинают договариваться с тем, что осталось от французов. И покупают оборудование и активы вот этой стройки Панамского канала за $40 миллионов. Надо сказать, что французы сказали, когда они увидели, что американцы пришли с деньгами, французы, как ушлые ребята, сказали: давайте 80. Американцы сказали: а давайте мы тогда в Никарагуа лучше пойдем, да, потому что, что-то 80 не хотим. И в итоге французы за 40 все отдали. США подписывают договор с Колумбией, в чей состав тогда входит Панама. Договор звучит следующим образом, если вкратце. Ребят, мы сейчас выкопаем канал, мы будем им владеть, это будет фактически наша суверенная территория, мы будем вам платить какую-то достаточно внушительную ренту за использование этого канала, но там будет наша военная база, мы будем его охранять. И колумбийский сенат справедливо полагает, что это, в общем, посягательство на суверенитет, и говорит американцам: ничего мы подписывать с вами не будем. Начало года – время важных изменений, особенно для тех, кто развивает свой бизнес. И в турбулентные времена надежный партнер в лице банка просто необходим. Потому для комфортного старта я рекомендую вам Альфа-банк. Зарегистрировать ИП и ООО с Альфа-банком вы сможете бесплатно и без госпошлин. Это можно сделать удаленно, имея при себе только паспорт и СНИЛС. Кроме того, открытие и обслуживание счета тоже будут бесплатными по тарифу 0 за обслуживание. Вы сможете сосредоточиться на развитии своего дела, не переживая о дополнительных расходах. Новым клиентам Альфа-банк предоставляет бесплатные сервисы для старта бизнеса. Онлайн-бухгалтерия, индикатор риска и даже нейроофис. Все это бесплатно на первый месяц. Если вы хотите продвигать свой бизнес, то вам будет доступен Альфа-таргет на 2 месяца без оплаты. А расширенная подписка на платежи и переводы начала тоже бесплатно на целых 3 месяца. Не забывайте и про 100% кэшбэк на первую покупку по карте Business One. И эквайринг всего 1% на 3 месяца. Отличная возможность сэкономить на транзакциях. Так что, если вы хотите зарегистрировать бизнес без лишних затрат и пользоваться счетом за 0 рублей, Альфа-банк – отличный выбор. Переходите по ссылке в описании и зарегистрируйте бизнес бесплатно уже сегодня. Ноябрь 1903 года. Обиженные американцы ничего с колумбийцами подписать не могут, и вы знаете, в Панаме начинаются волнения. И колумбийские войска, естественно, эти волнения хотят подавить. Но тут, вы знаете, удивительным образом приходят американские военные корабли и начинают мешать переброске колумбийских войск. И происходит то, что войдет в историю Панамы как бескровная революция. Панама получает суверенитет. И вы удивитесь, но тут же подписывают договор с американцами. И американцы получают право строить канал, а кроме этого получают право на зону Панамского канала. Это, грубо говоря, земли по обе стороны от будущего канала, которые будут управляться американцами. Там будут жить американские рабочие, служащие, там будет американская военная база. Это будет территория США. Панама за все это дело получит $10 миллионов единовременно и ежегодную ренту в $250 тысяч. Собственно говоря, жители Панамы с этим ок. Какие жители? Конечно, не жители, а элита Панамы, которая только что подписала этот договор, вероятно, еще и получила за это какие-то экстра деньги под столом. Она с этим ок. И, в общем, начинается строительство канала.
Американцы строят канал 10 лет, с 1904 по 1914. Они учитывают все французские ошибки, делают систему шлюзов. Огромное количество, 45 тысяч человек занято на строительстве этого канала. Погибло 5500, то есть в практически 5 раз меньше, чем погибло при французской стройке. И 15 августа 1914 года канал открыт, по нему проходит первое судно. А строительство обходится американцам в $400 миллионов. Ну, я не знаю, какой даже сейчас эквивалент, какие-то миллиарды, наверное. Для 2014 года это невероятные деньги, это самый дорогой на тот момент проект в истории Америки. И начинается эпоха американского контроля канала. Как вы понимаете, канал сокращает судоходный путь из Сан-Франциско в Нью-Йорк. Теперь вот так в обход не надо идти, можно пройти через канал. Прибыли баснословные, но самое главное — экономия времени. И американцы полностью этим управляют. Начинается эпоха американского контроля. С 1914 года закончится она, забегая вперед, в 1999 году. Значит, что такое зона канала? Очень коротко. Это фактически экстерриториальный анклав США. Там американские школы, американские больницы, там американская полиция, американские военные базы и, естественно, американское законодательство. Простых панамцев туда, конечно, пускают в эту зону, чернорабочими там, да, или там посуду мыть, или в домах убирать, улицы мести. То есть никто там им не рад. Это территория Америки. Естественно, жители Панамы от этого справедливо бомбит, потому что, как будто бы это нарушение суверенитета Панамы. И, естественно, каждый новый лидер Панамы пытается с американцами этот договор пересмотреть. И это становится краеугольным камнем роста национального самосознания жителей Панамы. Верните нам канал. 9 января 1964 года кризис вокруг канала достигает своего пика. Значит, панамские студенты заходят в зону канала и пытаются водрузить свой флаг Панамы в зоне канала. Прибегают американские полицейские, начинаются столкновения, начинается стрельба, убивают 4 американских солдат и гибнет 22 жителя Панамы. Этот день называется теперь День мучеников. И он становится символом национального самосознания, символом борьбы Панамы за свой суверенитет. И дальше вся политика, в общем, Панамы нацелена на то, чтобы канал получить обратно. В 1968 году в Панаме военный переворот. К власти приходит очень харизматичный полковник Омар Торихос. Высокий, красивый мужик, в которого вообще были абсолютно влюблены все военные. Он был беспрекословным авторитетом. В общем, он приходит к власти и устанавливает, в общем, военную диктатуру в Панаме. И одним из принципов его политики, естественно, борьба за канал. В 1977 году Омар Торихос и президент Америки Джимми Картер подписывают договор. Что это за договор? Договор Торихоса-Картера предусматривает постепенную передачу канала от Соединенных Штатов Америки к правительству Панамы. И вот окончательно это должно было быть сделано. И это и было сделано потом в 1999 году. Все, это просто национальная победа. Омара Торихоса просто носят на руках. В ответ Торихос говорит, что я тоже пойду на уступки, я здесь какое-то время, несколько лет буду управлять Панамой, потом будут демократические выборы, и, собственно, в результате этих выборов, если выберут не меня, а кого-то другого, то будет у нас другой президент. В общем, Панама будет двигаться к демократии. Все, в общем, довольны. Устанавливается переходный период до 31 декабря 1999 года. И провозглашается нейтралитет канала. То есть пока он де-факто еще не принадлежит Панаме. Вы спросите меня, а где же Мануэль Нориега? И вот тут мы переходим к главному герою нашего выпуска. Мануэль Нориега, или как его звали недоброжелатели, которых к 80-м годам было полстраны, звали его Ананас, потому что у него, видите, лицо в таких вот... На Руси это называли рябое лицо, кожа в рытвинах. Его звали Ананас. Вот он очень обижался на это прозвище, очень его от этого бомбил. Слушайте, из песни слова не выкинешь.
Родился в Панама-Сити в 1934 году в очень бедной семье. Естественно, из этой бедности пытался вырваться. Хотел учиться пойти на врача или на адвоката. Панама в 40-е годы, когда началась юность Норьеги, кастовое общество, доступ к хорошим профессиям и хорошему образованию, хорошим школам, хорошим институтам только у привилегированного класса, то есть у богатых. Норьега был из бедноты, и ничего ему не светило. Но в этой бедноте он, конечно, прозябать не хотел. Он был очень смышленый парень, умный, и он решил, что карьеру можно сделать только военным путем. И он поступает в военный институт получать военное образование. С 1954 по 1962 год он начинает учиться, и там начинается его карьера. И тогда, собственно, будущий глава Панамы Омар Торихос тогда-то приметил этого смышленого, очень честолюбивого и, в общем, очень лояльного ему паренька на тот момент. Он учится в разных заведениях, учится, в частности, в военном училище в Перу, и там, в Перу, его вербует американская военная разведка. Здесь давайте сразу небольшую вставку. Что в этот период происходит в мире? Идет холодная война. Американцы после истории с Кубой до жути боятся распространения коммунизма в Латинской Америке и в Южной Америке. И поэтому вот против всех Че Гевара подобных лидеров, они начинают выстраивать параллельную коммуникацию. Они готовы были работать с кем угодно, с диктаторами, с военными преступниками, с наркобаронами, только не с коммунистами. Главное, чтобы коммунизм не развивался. Вот Норьега становится агентом военной разведки, а позже, по разным слухам, в 59-м, 60-м году его начинает курировать ЦРУ. Параллельно в Панаме его карьера идет в гору, он становится офицером Национальной гвардии Панамы и платным информатором США. То есть по разной информации он получал типа там $100 тысяч в год. Не в 60-е, а где-то там в середине 70-х. Деньги огромные абсолютно. 68-й год — переворот Омара Торихоса. Как я вам уже сказал, Торихос еще в юности Норьегу приметил. И Торихос становится лидером страны, а Норьега получает повышение и возглавляет управление G2. Это военная разведка Панамы. Ну, фактически это такой аналог, наверное, Комитета государственной безопасности Советского Союза. Потому что там много отделений, они отвечают и за внешнюю разведку, и за внутреннюю разведку. Но самое главное — это борьба с политическими врагами Омара Торихоса. Это какие-то цензурные вещи, это борьба с развитием коммунистического движения. В общем, это такая репрессивная структура. И возглавляет он ее очень хорошо: контроль, слежка, добыча разного рода шпионской информации, шантаж, платная агентура. В общем, классическая охранка, как мы ее понимаем. Вот к 1976 году он от ЦРУ получает $100 тысяч. За что? За то, что Норьега фактически в центре большого количества комбинаций. С одной стороны, он контактирует с большим количеством силовиков, политиков и бизнесменов в Панаме. С другой стороны, с кубинцами. С третьей стороны, с колумбийскими наркобаронами. С четвертой стороны, с резидентами советской разведки, да, с резидентами КГБ. И всю эту информацию, которую Норьега получает, он ее передает ЦРУ. Но, как потом выяснится, он не только ЦРУ ее передавал. Впоследствии вскроется несколько каналов, с которыми работал Норьега. Ну, понятно, что он собирал всю информацию по Латинской Америке и передавал ее американцам. То, что он слышал у американцев, он продавал кубинцам. Если он что-то слышал в части антинаркотических операций, он продавал эту информацию колумбийским наркобаронам. Через кубинцев он работал с советской разведкой. Он работал с Моссадом, потому что его офицеры и его ближний круг обучался в Израиле. Взамен он передавал в Израиль информацию о палестинских боевиках, которые каким-то образом получали оружие или каким-то образом проходили стажировку, например, в Никарагуа, потому что там у власти были коммунисты. И, конечно, Никарагуа в тот момент для американцев было главным больным местом в Латинской Америке. Против режима Ортеги, режима сандинистов, который поддерживал Советский Союз,
была развернута целая спецоперация. Мы чуть-чуть рассказывали об этом в выпуске «Иран-Контрас». Посмотрите этот выпуск, если вы его еще не видели. Спецоперация США, когда сложным путем оружие доставлялось боевикам «Контрас», которые в Никарагуа воевали против сандинистов. А все это отгружалось с панамских аэропортов, с панамских военных баз, и всем этим рулил товарищ Нориега. То есть человек, он был в центре событий, со всех он, понятно, получал деньги, со всех он получал информацию и расторговывал все, что мог. Вы удивитесь, но он работал даже с военной разведкой Тайваня. Казалось бы, где Тайвань и где Панама? Зачем он это делал? И зачем это нужно было Тайваню? Тайваню всегда был необходим каждый голос, который поддерживал его суверенитет. Потому что вы знаете, что Китай всегда считал и считает Тайвань своей территорией. И понятно, что Нориега получал за это деньги, чтобы Панама в ООН голосовала за признание именно независимого Тайваня. То есть, в общем, человек был удивительный. Он был в центре всех событий. В 1981 году происходит катастрофа. Омар Тарихас погибает. Самолет его разбился, пилот ошибся с навигацией, плохие погодные условия, а самый главный слух — Нориега, как правая рука Омара Тарихаса, его люди заложили бомбу в самолет, и самолет в воздухе взорвался. Расследовать это, конечно, никто не стал, и дальше Нориега в 1983 году становится командующим Национальной гвардией. То есть фактически он главный силовик Панамы. А это значит, что он руководитель Панамы. Конечно, у Панамы есть президент, и президентов этих будет ставить Нориега, министров своих он будет ставить. Ну, мы же понимаем, да, силовики в тот момент, в 80-х, в Южной Америке везде на первых ролях. И он, конечно же, правитель Панамы. 81-86 — это вообще золотой век в отношениях Нориеги и Соединенных Штатов Америки. Вот этот принцип, он, конечно, сукин сын, но наш сукин сын на Нориеге просто вот сошелся 100 из 100 пунктов. Параллельно с Никарагуа поднимают голову фронт освобождения имени Фарабунда Марти в Сальвадоре. Сальвадор краснеет. И начинается переброска боевиков в Сальвадор, чтобы задушить там коммунистическое движение. Панама становится главным центром всех этих операций. Прилетают самолеты с оружием, с боевиками и отправляются на заброску в Никарагуа и в Сальвадор. Все это, естественно, негласные операции ЦРУ, и Нориега все это дело сопровождает. Вот в этой истории Иран-Контрас у Нориеги очень важная роль. Нориега начинает зарабатывать огромные деньги. Ну, здесь, конечно, можно сказать, все диктаторы склонны к роскоши. Посмотрите, как жил Саддам Хусейн. А кто не склонен к роскоши? Какие-то большие бизнесмены, может, живут очень бедно. Конечно, нет. Человек на вершине власти хочет жить хорошо, а точнее, очень хорошо. У Нориеги появляются огромные виллы, фешенебельные особняки, машины, заграничная недвижимость. Но самое главное, у него же огромное количество контактов. Через него идут серые схемы ЦРУ. Ну, ребят, мы же понимаем, что все негласно. У меня тоже есть свои серые схемы. Какие это серые схемы? Медельинский картель, Пабло Эскобар. Нориега разрешает использовать Панаму как перевалочную базу для наркотиков, которые из Колумбии идут на главный рынок в Соединенные Штаты Америки. И вот на этом транзите кокаина он зарабатывает невероятные по тем временам деньги. Невероятные, потому что никто не знает сколько. Да, потом у него конфискуют активов что-то на 35 миллионов долларов. И знающие люди скажут, да это копейки какие-то, ну что там, 10% арестовали, у него на самом деле 300 миллионов, а может быть и 500 миллиарда. В общем, он продает наркотики, он продает информацию, он крышует серые схемы ЦРУ и потрясающе себя чувствует. И всех, в общем, он устраивает. Но в Панаме на самом деле Нориегу, что называется, не все ему рады. Огромное расслоение. Оно и сейчас, кстати, очень большое в Панаме. Но тогда просто катастрофическая нищета внизу и супербогатство наверху. Никакого среднего класса. Естественно, Панама тоже левеет. Начинаются рабочие движения, стачки, забастовки, митинги. Все это разгоняется полицией. И вроде как это все так подкипает, но никуда это не выливается. И вдруг у этого движения появляется лидер Уго Спадафора. Посмотрите, как он выглядит. Шикарный панамец итальянских кровей. Просто топ-модель. Врач, который с Омаром Тарихасом еще был связан, и у них были очень хорошие отношения. А с Нориегой отношения у него были плохие. И он начал выступать против Нориеги. Он пишет статьи,
разоблачает его коррупцию, разоблачает его связи с колумбийской братвой, весь этот наркотрафик. И, естественно, в какой-то момент он становится политическим лидером, он находится за границей, но говорит, что я возвращаюсь в Панаму, мы регистрируем политическую партию, я этого, значит, Норьего, вот этого ананаса, мы его, значит, сместим. Потому что к этому моменту происходят фальсификации выборов на муниципальных уровнях, на президентских выборах. Кандидат Норьеги не получает большинство голосов избирателей, но все равно становится президентом. В общем, классика для латиноамериканских режимов. И Уго Спадафора говорит, что я становлюсь новым лицом, я становлюсь политическим лидером, дальше его убивают. Убивают жестоким образом. Я не хочу рассказывать об этом в эфире. Погуглите, там просто изуверским способом человека убили. Вот. И, естественно, убили его люди Норьеги, потому что он был его прямым конкурентом. Американцы на тот момент уже начинают испытывать некую неловкость в отношениях с этим парнем, потому что он задушил там все институты, он строит полную диктатуру, он играет свою игру. Самое главное, что он начинает быть главной точкой не только для контрабанды наркотиков, но и для отмыва денег. Панама становится гигантским офшором. Кто только там не открывает свои счета. И американцы ему намекают, говорят, что, слушайте, а вот Амар-то, ваш предшественник Торихос, он же обещал нам демократические выборы, и вы тоже говорили, что оно так и будет. И помните, вот выборы в середине 80-х, ваш кандидат проиграл, но вы его все поставили, вы нам обещали, что больше такого не будет, а вы опять делаете то же самое. И главное, Спадафора, вот это убийство, ну, уже очевидно, что оно выгодно вам. Ну, понятно, что это все по неофициальным каналам, но Норьего в тот момент, конечно, уже закусил у дела. Вот, он теряет контроль и, значит, говорит, знаете что, я тут в Панаме главный, поэтому вы мне, знаете, не указывайте. И в 1986 году зажигается первый красный свет. В американской прессе выходит статья Сеймура Херша в Нью-Йорк Таймс, где раскрываются связи Норьеги с наркокартелями Колумбии. И вот, собственно, подготовка общественного мнения в Америке началась. В феврале 1988 года в США Норьеге заочно предъявляют обвинения в наркотрафике. Открывается дело Норьеги в Майами. Помните историю про банк жуликов и воров? Да? Огромный успех имел на нашем канале. Там же в этом банке и у Норьеги были счета, как вы помните. И, собственно, вот из той истории начинают тянутся нити, и открывается дело Норьеги. США говорят ему: дорогой наш Мануэль, давай-ка ты уйдешь в отставку. Он ведет себя точно так же, как Мадуро, тоже, значит, с саблей, говорит, что меня не запугать, смерти я не боюсь. И его пиарщики распространяют везде новое прозвище Норьеги — «сильный человек». Но на улицах-то плакаты «Ананас». Сильный человек, конечно, не приживается. Норьега категорически говорит: ни в какую отставку я не пойду. У меня вообще на носу выборы. В 1989 году будут выборы, тогда и поговорим. В выборы проигрывает кандидат Норьеги, результат аннулируется, и, собственно говоря, оппозиционный кандидат обвиняется в подтасовке голосов, подкупе избирателей, ну, там целый список был. В результате все это аннулировано, и кандидат Норьеги опять президент Панамы. Американцы вводят экономические санкции, и, естественно, это бьет по деньгам, бьет по экономике Панамы. Но не бьет, конечно, по деньгам самого Норьеги. Как самолет с кокаином летали в Америку, так они и летают. Как бабки отмываются через офшорные компании в Панаме, так они и отмываются. В октябре 1989 года происходит попытка военного переворота. В Панаме мятежников ловят, часть заключают в тюрьму, часть убивают, и США как-то в стороне стоит, и многие критикуют США за неоказание помощи мятежникам. 15 декабря 1989 года законодательное собрание Панамы объявляет Норьегу главой правительства. Там происходит инцидент. Машина с американцами не останавливается на блокпосте, я не помню, то ли на выезде из зоны Панамского канала, то ли на въезде в зону Панамского канала. Происходит словесная перепалка, панамские полицейские хватаются за оружие, в результате убивают американского
офицера. А американцы заявляют решительный протест, начинается медийная кампания «Давайте защитим наших граждан в зоне Панамского канала». Правительство Панамы во главе с Нориегой объявляет состояние войны с Соединенными Штатами Америки. Все. Это пиковая точка конфликта. Дальше президент Буш говорит, что нам нужно защитить 35 тысяч жителей в зоне Панамского канала, наших граждан американских. Нам нужно защитить наши национальные интересы. Нам нужно нанести решительный удар по наркотрафику, во главе которого Медельинский картель и Мануэль Нориега. И, конечно, нам нужно защитить демократию, потому что это же диктатор там у власти. И здесь, конечно, вы меня спросите: Сергей Сергеевич, ну что вы нам тут рассказываете-то? Какой диктатор-то? А что тогда в мире-то творится? Вообще, что, других диктаторов, кроме Нориеги, разве не существует, которых поддерживает США? Вы знаете, вы удивитесь, но вот я даже список этих диктаторов подготовил. Августо Пиночет в Чили. Полностью диктаторский режим, который поддерживается американцами. Режим Саддама Хусейна в Ираке пока еще поддерживается американцами, потому что он воюет с Ираном. Сухарто в Индонезии поддерживается американцами. Хосни Мубарак в Египте поддерживается американцами. Фердинанд Маркос, президент Филиппин, и его жена, которая скупала обувь, просто у нее были коллекции, что-то 15 тысяч туфель, что ли, поддерживается американцами. Ну, потому что это, конечно, сукины сыны, но это же наши сукины сыны. А вот Мануэль Нориега вдруг не наш сукин сын. И вы меня спросите, ну это же, да, не про наркотики история, правда, и не про демократию. Ну, конечно же, нет. Это история про Панамский канал. Мануэль Нориега начал с американцами говорить, что ваше вот соглашение, которое Торихос подписал с Картером, оно, конечно, правильное, вы нам передадите в 1999 году канал, но там же много каких-то двояких пунктов. Нейтралитет канал. Что значит нейтралитет? То есть мы вроде как Панама им владеет, но с другой стороны не владеет. Потом возможность оставить все американские базы. Мы не хотим оставлять ваши базы там, давайте вы их уберете оттуда. Давайте посмотрим на финансовую сторону вопроса. Давайте посмотрим на ряд статей, которые определяют судоходство. То есть нам кажется, что вы нам канал-то передаете, но руководить все равно будете этим каналом вы. И таким образом он начинает пытаться это соглашение пересмотреть. Ну, здесь какая демократия, когда на кону миллиарды долларов США. Естественно, с середины 80-х американцы ему делают ряд замечаний, а потом говорят: все, мы закрывали глаза на твою наркоторговлю, она действительно ведь была, на все твои финансовые операции, пока ты помогал нам в борьбе против Никарагуа и Сальвадора. Но теперь ты же хочешь нам ударить по нашей жизненно важной логистике. А этого, чувак, мы тебе, конечно, не позволим. И американцы начинают спецоперацию. 20 декабря 1989 года начинается американская общевойсковая операция под названием «Правое дело». Вторжение начинается с ударов по важным целям в Панаме. Задействовано 27 тысяч американских военнослужащих против, примерно 16 тысяч солдат силы обороны Панамы, которые совершенно не собираются бросать оружие. Нанесены удары по казармам Лос-Риос, Тиума, Амадор. Это казармы, где основные вооруженные силы Панамы сосредоточены. Был нанесен удар по аэродрому. Началась высадка десантов. Особенно ожесточенные бои были за казармы Команданси в центре города. Казармы не сдавались, держали оборону, были разрушены до основания. Отряд «Дельта» штурмует федеральную тюрьму Карсель-Модель и освобождает американского бизнесмена Курта Музе, которого, люди Нориеги захватили, обвинили в каком-то там нелегальном бизнесе и, удерживали в тюрьме. Аэропорт Токумен захвачен, мосты, электростанции и главная штаб-квартира телевидения тоже захвачена американцами. Регулярные части Панамы ведут герилью, ведут уличную войну, но силы, конечно же, не равны. Американцы лучше вооружены, они лучше подготовлены, несколько спецподразделений, которые поделены на 3 боевые группы, в общем, достаточно быстро берут город под контроль. И выясняется, что Нориега-то пропал. Казармы разрушены, уже трупы на улицах. Естественно, гражданские жители, какие-то жертвы. То есть идет настоящая война в Панаме, в столице Панамы.
главный виновник всей этой операции, собственно, человек, которого хотят поймать, исчез. И начинаются поиски. Блокируются все посольства зарубежных стран. Все послы говорят, у нас на Риге никакого нет. Послушайте, мы никакого отношения к Нориге не имеем. И дальше американцы получают информацию, что 24 декабря Норьега нашел убежище в дипломатической миссии Ватикана в Панама-Сити. Начинаются переговоры американцев с Ватиканом. Норьега сидит, Норьега оттуда не выходит. Дальше, это тоже в американском абсолютно стиле, значит, блокируют миссию Ватикана. И для того, чтобы устроить жизнь внутри миссии совершенно невыносимой, 24/7 начинают транслировать очень громко рок-музыку, преимущественно композиции группы Ван Хален. 10 дней продолжается вся эта торговля, Новый год, значит, проходит, и 3 января 1990 года Норьега в генеральской форме торжественно выходит из миссии Ватикана в Панаме и сдается американским властям. По данным США, во время этой операции гибнет 200-300 военнослужащих Панамы и, по разным оценкам, от 500 до 1000 мирных жителей. Вы знаете, меня всегда эта статистика поражает. Там 500 или 523, понятно, да? 500 и 1000 – это, в общем, совершенно разные цифры. Тем не менее, что имеем? Других цифр мы не имеем. Со стороны США погибло 23 военнослужащих. Бедные районы Панамы-Сити, которые прилегали к военным объектам, значительно разрушены. Норьега взят в плен и перевезен в США, где в Майами ему предъявляют обвинения по целому ряду кейсов. И дальше начинается дискуссия, которая очень похожа на ту дискуссию, что идет сейчас. А вообще можно так себя вести-то было или нельзя? Он, конечно, наркоторговец, гад и диктатор, но он глава независимого государства. Как же так можно? И вот что, значит, происходит в международном информационном поле. Естественно, санкций ООН на эту спецоперацию не было никакой. Организация Объединенных Наций. Официальное осуждение. Генеральная ассамблея собирается 29 декабря и принимает резолюцию, в которой решительно осуждает действия Соединенных Штатов Америки в Панаме. За резолюцию голосуют 75 государств, против голосуют 20, в основном союзники Соединенных Штатов Америки. Резолюция потребовала остановить операцию, немедленно вывести войска. И еще раз подчеркнула принцип невмешательства во внутренние дела государств. Совет Безопасности ООН принял проект аналогичной резолюции. Проект представили Никарагуа, Алжир и Югославия. Проект этот был заблокирован, было вето постоянных членов США и Великобритании. Как вы понимаете, никто войска не вывел, никто спецоперацию не прекратил. Дальше что началось? Резкое осуждение. Латинская Америка охвачена антиамериканскими выступлениями, бутылки с коктейлем Молотова в посольство, манифестации на улицах различных столиц Южной Америки. Для администрации Буша-старшего невероятная дипломатическая проблема. Мексика, Венесуэла, Перу, Аргентина — все с жесточайшими заявлениями. Организация американских государств принимает резолюцию, выражающую сожаление. Сожалеем мы. Знаете, сорян, типа. Сожалеем, конечно. Зря вы так американцы сделали. Естественно, Советский Союз и соцлагерь в едином порыве осудили все это дело. Неприсоединившиеся страны заняли твердую позицию в защиту суверенитета и невмешательства. Ближайшие союзники США, Великобритания, Канада, Израиль, Япония выражали понимание. Никто с критикой не обратился. Американцы очень емко комментировали свою позицию. Она, наверное, может быть коротко сформулирована одним тезисом. А зачем вы туда вторглись-то? Because fuck you, that's why. Если переводить на дипломатический язык, было сказано следующее. Защита жизни американских граждан в Панаме. Восстановление демократии и законно избранного правительства. Борьба с наркоторговлей. Соблюдение договоров о Панамском канале. Норьегу обвинили в том, что он, угрожал нейтралитету канала. Все в мире, естественно, говорили о том, что это грубое нарушение международного права, двойные стандарты. Вы этого Норьегу взрастили. Он был вашим агентом. Вы закрывали глаза на все его действия, а потом почему-то вы взяли так и решили сделать военный переворот.
непропорциональное применение силы, вот такая Панама, вот такая Америка, вообще куда вы поперлись. И главное, угроза прецедента – это легализация силового вмешательства. То есть теперь получается, что американцы что, будут вторгаться в любую страну, в которую они захотят? Американцы сказали: да не, ну конечно нет. Пленку вперед, да, конечно, да. Ну, понятно, что истинная цель, как я вам уже сказал, это контроль над Панамским каналом. Да, безусловно, удар по имиджу США был какой-то нанесен, но американцы какой главный урок-то извлекли из этого? Ну, надо лучше планировать спецоперации, все-таки долго мы там возились, и все ошибки, которые были сделаны в Панаме, они потом будут учтены. В «Буре в пустыне», о которой я скоро буду делать выпуск, в югославском конфликте есть выпуск на нашем канале. Все это будет использовано американцами. И самый главный вопрос: а нафига это ООН-то нужно? Вот это тогда возникло в 89-90 году. Зачем Организация Объединенных Наций, если она не может остановить вот такой конфликт? Вот. Дальше начался суд. Ключевые свидетели по делу Норьеги были наркоторговцы, которые уже сидели в американских тюрьмах. И в обмен на смягчение срока или в обмен на возвращение части замороженных средств их семьям они начали петь, выражаясь языком латиноамериканских картелей. Начали, конечно, давать показания. Пошли на сделку со следствием, но были еще люди, которые вот непосредственно из ближайшего окружения Норьеги. Например, Флойд Карлтон. Это личный пилот Норьеги и главный посредник в его отношениях с картелями. Он дал показания, например, детально описал встречи, суммы взяток за каждый. Он первый сказал, что за каждый пролет с остановкой в Панаме самолета с кокаином Норьега получал $100 тысяч США. Сколько таких самолетов летало? А кто же его знает? Брайан Дэвид Лоусон, американский летчик-контрабандист, он работал в связке с Карлтоном, он подтвердил схемы перевозок и оплаты кэшем, которые колумбийцы привозили. Риви Айяла – это главарь силового крыла колумбийских картелей в Майами. У него были счета в банке, о котором у нас был выпуск, и его, когда прихватили по колумбийскому делу, он сказал: да-да-да, мы Норьеге платили, переводили деньги так, возили кэшем, естественно, он был полностью нашим человеком. Карлос Ледер, человек, который уже сидел в американской тюрьме, в обмен на смягчение срока, тоже не сам, но дал указания своим ближайшим людям, которые тоже сидели, дать показания по поводу Норьеги. И дальше начался суд, приговор и конфискация. Значит, что у Норьеги конфисковали? $23 миллиона на счетах были признаны, значит, деньгами от наркоторговли, были конфискованы. Деньги эти хранились на счетах в панамских банках, все они, значит, считайте, были арестованы. Во Франции, в Париже 2 квартиры в престижном 16-м районе были конфискованы. Какие-то другие объекты недвижимости во Франции у него конфисковали. Общая стоимость того, что во Франции было конфисковано, $3 миллиона по тем деньгам. В Панаме забрали виллу в элитном районе Панамы-Сити. Вилла Пайса, это его основная резиденция. Там был бассейн, огромный особняк, поле для гольфа и, самый главный, частный зоопарк. Да, также, это, наверное, он у Эскобара посмотрел. Удивительно, у них у всех были частные зоопарки. Что за прикол? Почему у них у всех, помимо Роллс-Ройсов, виллы, полей для гольфа, обязательно должен был быть частный зоопарк? Я это могу только объяснить, что они все были такими, знаете, не повзрослевшими детьми. Прикольно же, когда там свой жираф у тебя ходит по участку, например. Вилла эта была передана Министерству иностранных дел Панамы. 5 домов, 15 ранчо, лодки, автомобили, частный самолет. Все это забрали. Значит, реальное состояние Норьеги никто не знает. По разным данным считают, что у него могло быть денег и активов на $500 миллиарда. Конфисковали только вот эти 23 миллиона. Скрытые активы размещены в офшорах, на подставные лица, на подставные компании записаны. Найти это никто не мог, и кто-то, наверное, из семьи или из близкого круга все это растащил. Значит, что было дальше? Суд в США закончился в 1992 году. Наркоторговля, отмывание денег, рэкет, помощь картелям переправлять кокаин через Панаму на американский рынок, отмывание денег в банках Соединенных Штатов Америки. По 8 из 10 пунктам он был признан виновным. Причем глава специальной комиссии
Конгресс США говорил о том, что, слушайте, ребят, а что, меньше как бы наркотиков, что ли, у нас сейчас стало? И как бы что-то изменилось? Вот вы все время говорили нам, Нориега — это наш человек, не надо его трогать. А теперь вы заставляете нас говорить, что да, он нашим человеком не был, и все-таки мы не знали, что он занимался наркотиками. Вы же сами, военные спецслужбы, говорили, слушайте, ну это меньшее из зол. Таким образом мы контролируем, чтобы меньше наркотиков было на наших улицах. На самом деле все это, конечно, ерунда, вы использовали его в своих политических играх. В общем, он получил 40 лет, сократили этот срок до 17 лет, Нориега отсидел 17 лет и вышел за хорошее поведение и сотрудничество. Дальше, в 2010 году, его экстрадировали во Францию. Во Франции его обвинили в отмывании денег. Деньги эти отмывались, естественно, которые были получены от наркокартелей. И во Франции его приговорили к 7 годам лишения свободы с конфискацией имущества. Он провел во французской тюрьме около 2 лет. После этого его вернули в Панаму. В Панаме его судили за убийство, его судили за многочисленные преступления, в частности, убийство политических оппонентов. Я об одном из этих убийств рассказал. Также за отмывание денег всплыла история у Господофоры. И в 2011 году его, значит, Франция передала властям Панамы. В Панаме Нориега получил 60 лет. Весной 2017 года ему сделали операцию, удалили опухоль мозга. Операция вызвала осложнение, и 29 мая 2017 года Мануэль Нориега скончался. Вот так закончилась судьба агента ЦРУ, панамского диктатора, отмывальщика денег, наркоторговца и просто человека, который сначала был их сукин сын, а потом стал не их сукин сын. Но внутри всей этой истории главное ядро — это, конечно, не наркотики и не демократические выборы, а контроль над важной логистической артерией, над Панамским каналом. Поэтому, конечно, история Мадуро, она не первая. И наверняка, если покопаться, мы еще какие-то кейсы найдем. Но вот Нориега — это самая такая яркая история конца 80-х, начала 90-х, поэтому я решил вам о ней сегодня рассказать. Друзья, спасибо за то, что смотрите уроки истории, спасибо за то, что подписываетесь на канал, и до новых встреч.